Гороскоп на 20 июня 2021 года для знака Козерог. Общий гороскоп. Сегодня, друзья, самый ценный ваш ресурс, так что налаживайте связи. Жизнь тоже налаживается, скоро можно будет наконец расслабиться. Вы очень внимательны к мелочам и деталям, внимательно прислушиваетесь к подсказкам интуиции. Это позволяет принимать верные решения, располагая минимумом информации. Возможны неожиданные известия издалека. Они вдохновят вас, подскажут, на чем стоит сосредоточиться в ближайшее время. Радуют встречи с давними знакомыми, будет возможность восстановить какие-то старые связи. В гости могут зайти люди, общения с которыми вам в последнее время не хватало. В отношениях, прежде носивших исключительно дружеский характер, могут зазвучать романтические нотки. Сегодня козероги борются с желанием поступить по-своему, иногда кому-то назло или в отместку. Даже благим желаниям опасно поддаваться в первой половине дня, можно навредить отношениям, карьере и репутации, подорвать здоровье. Вечером шансов на успех больше. Но объективные препятствия и плохие сюрпризы никто не отменял. Что бы вы ни задумали, помните, что вы сильно рискуете, особенно материально. День благоприятен для начинаний переговоров, семейных обсуждений. Ситуации будут развиваться позитивно при соблюдении норм и правил этикета, привычных ритуалов. Внимание к нюансам настроения собеседника также важно, как и всестороннее обоснование своего мнения. Сегодня Козерог имеет все шансы столкнуться с таким редким и интересным явлением, как дежавю. Его внутренний мир, фантазии, воспоминания и мечты смешаются с реальностью, стирая ее границы. Не удивляйтесь, если вы вдруг встретите человека из своего прошлого или же кого-то, кто очень на него похож. Или уловите знакомые черты в совершенно незнакомом месте. Не только реальность влияет на наш внутренний мир, но и наоборот. И сегодня у Козерога будет прекрасная возможность в этом убедиться. Сегодня любая помощь друзьям принесет вам большой бонус в будущем. Делайте это не корости рада, а от души. К вечеру попробуйте организовать событие, из вас выйдет неплохой организатор. Перед сном почитайте книгу или просто полежите на диване. Для козерогов открывается возможность сделать шаг на пути продвижения по карьерной лестнице, а каким образом, подскажет интуиция. В суете рабочего дня постарайтесь не отходить далеко от телефона, дабы не пропустить важный звонок. Для успеха дела нужно соблюдать служебную субординацию, не следует сегодня возражать начальству, это ни к чему хорошему не приведет. Не скупитесь на комплименты и не пропустите нужных людей, их помощь и поддержка вам понадобятся уже в ближайшие дни. В течение дня ожидается понижение общих эмоциональных показателей. День характеризуется невысоким уровнем эмоциональной активности. Семейный гороскоп. Отношения с родными, особенно со старшими родственниками, потребуют от вас внимательности. Близкие сейчас нуждаются в вас, в вашем присутствии, в ваших советах. Делайте все возможное для того, чтобы исполнить свой долг, старайтесь радовать родных вам людей почаще. Карьера. Сегодня вам следует сосредоточиться на самых амбициозных своих проектах. У вас будут совершенно конкретные соображения на их счет. Усилия ваши принесут отличные плоды. Однако не ждите, что все случится в два счета и само собой. У козерогов в начале дня возможны технические сбои в ходе выполнения текущей работы. Это особенно относится к офисным служащим и их работе с компьютерной техникой. Относитесь терпимее к ошибкам коллег по трудовому коллективу. В конце дня успешно пойдет работа, связанная с услугами. Благодаря внимательному и тактичному отношению к запросам клиентов, вы станете более популярными, и вас могут рекомендовать другим клиентам. Сегодня козерогу стоит посвятить свой рабочий день мелким делам, которые он откладывал на потом, вроде уборки на столе или ответа на письма.
А вот с решением важных вопросов ему пока торопиться не стоит. Вы идеал коммуникаций. Люди, как вы, добьются своего, держа нос по ветру и заводя правильные знакомства. На работе вы самый общительный человек, что дает вам новые возможности для вашего профессионального и карьерного роста. О здоровье. Чтобы обезопасить себя от заболеваний сердечно-сосудистой системы, ешьте меньше мяса и сливочного масла. Пусть в вашем рационе будет рыба и растительные масла. В этот день при занятиях спортом обратите внимание на свои колени. Возможно, они нуждаются в дополнительной поддержке. Если вы испытываете неприятные ощущения даже с дополнительной фиксацией суставов, то прекращайте занятия. О дружбе. Этот день очень хорошо подойдет для того, чтобы предложить своим соседям или сожителям улучшить ваши жилищные условия. Они непременно поддержат все ваши инициативы, и совместными усилиями вам удастся изменить вашу жизнь к лучшему. Про флирт. Прогресс тех крупных проектов и начинаний, над которыми вы трудитесь, может казаться вам чрезвычайно медлительным, но зато все мелкие заботы и хлопоты вашей повседневной жизни складываются как по маслу. Просто сконцентрируйте на них свое внимание, и все более глобальные вопросы и дела разрешатся сами собой. Про любовь. Похоже, что в этот период голос вашего разума может заглушать голос вашего сердца. Как следствие, вы порой будете проявлять излишний прагматизм, из-за чего вы можете упустить те яркие романтические возможности, которые откроют перед вами звезды. Кроме того, вы будете чересчур упорно стремиться к тому, чтобы направить развитие ваших отношений в рациональное, реалистичное русло. И столь практический подход грозит совершенно уничтожить ту магию и страсть, которая в них ощущается. Поэтому постарайтесь расслабиться и просто довериться своим чувствам. Сегодня козерогам станет сложнее управлять своим сексуальным началом, а также своими эмоциями, особенно негативными. Им стоит помнить, что бумеранг их перегибов и злоупотреблений неизбежно прилетит к ним обратно, не говоря уже о том, что владеющие ими темные страсти подпортят гармонию отношений. Сегодня у козерога не лучший день для налаживания отношений. Он готов обидеться на своего любимого человека из-за любого пустяка. Звезды предлагают ему два варианта на выбор: либо вообще не ходить на свидание в этот вечер, либо не портить настроение себе и своему избраннику придирками по мелочам. Хуже всего, если козерог так и не удосужится или не сможет взять себя в руки. Сегодняшний день не лучшее время для ссор. Ожидайте скандалов и конфликтов со своими коллегами или друзьями. Большая вероятность из-за финансовых проблем. Наиболее неблагоприятным фактором будет все ТО, связанное с каким-то заграничным вопросом. Не планируйте дальних поездок. Желаем всем знакам Козерог удачи, чтобы 20 июня 2021 года вам принесло лишь хорошие эмоции и настроение. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и делайте репосты. Будьте здоровы и уверены в завтрашнем дне. Всех благ!